Психопатия у женщин часто маскируется под харизму. Такая женщина кажется мужчине такой какой-то загадочной женщиной. Женщина-вамп, такая женщина-загадка какая-то фатальная. Но весь этот интерес очень быстро сменяется тем, что мужчина теряет стабильность рядом с такой женщиной, потому что она таким образом себя ведет. И очень скоро он теряет себя. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме психологии отношений. Я расскажу о 5 признаках, по которым ты сможешь понять, что рядом с тобой женщина с психопатическими чертами. Предупрежден, значит вооружен, как говорится. Если эта тема вам интересна, ставьте лайк под видео, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Первый психопатический признак — это чрезмерно быстрый захват. Это выглядит так, что эта женщина просто идеальная, как будто бы, я не знаю, какая-то фантастическая. 24/7 она дает тебе внимание, очень быстро секс, очень быстро вы как-то сближаетесь, она полностью вроде бы к тебе подходит. Она какая-то, ну не знаю, харизматичная, выглядит хорошо, вот какая-то вот просто, не знаю, вот такое ощущение, что тебе наконец-то повезло. Опять же, тут очень важно, чтобы мужчина не терял какую-то связь с реальностью, потому что вот как так получается, что тебе обычно с женщинами не везет, а тут такая женщина, которая, ну, как будто бы даже немножко не твоего уровня, все так прекрасно, и с чем это все связано. Если это не твои заслуги, так может быть это играешь не ты, а играют тебя в такой ситуации. То есть тоже важно понимать, что просто так такое счастье на тебя не сваливается. Второй психопатический признак женщины — это такая эмоциональная жестокость и отсутствие эмпатии. Женщина замечает, где у мужчины есть какая-то эмоциональная боль, давит на нее, чтобы потом посмотреть, как он будет реагировать. А мужчина может это воспринимать просто как вот такую вот черту этой такой драматической женщины-вамп. То есть он изначально же чувствует, что эта женщина не его уровня. Изначально он как-то вот понимает, что ну так классно мне вот никогда не везло. И соответственно, когда женщина начинает его эмоционально подкалывать, учитывая, что у мужчин эмоциональность еще менее развита, чем у женщин, это как бы не такая важная штука, то мужчина может какое-то время, ну, вообще на это не обращать внимания, стараться как-то с этим мириться. Ну да, она меня обесценила, да, она меня как-то уколола, она как-то, не знаю, вот меня подкалывает постоянно, я чувствую себя в какой-то такой тревоге, но зато она же такая классная, это, наверное, просто вот ее такие черты идет такой, не знаю, роковой драматической харизмы. Третий психопатический признак — это частые манипуляции, в частности газлайтинг, для того, чтобы тебя как-то эмоционально раскачать и посмотреть, как вот ты теряешь, не знаю, контроль над своими эмоциями. Предположим, вы в какой-то компании, и женщина начинает как-то неприкрыто флиртовать с каким-то мужчиной, ты показываешь, что тебе это не нравится, потом, не знаю, подходишь к ней, пытаешься что-то выяснить, а она тебе говорит, что ты себе надумал. Это все какой-то вообще бессмыслица. Ты устраиваешь какие-то пошлые здесь скандалы, ты ревнивец. То есть она тебя газлайтит, она пытается тебе показать, что тебе всего лишь кажется, сама она врет так, что при этом в это верит, а ты теряешь всю эмоциональную стабильность, потому что у тебя две реальности. Одна реальность — это то, что ты видишь, а вторая реальность — это то, что ты от нее слышишь. Это две вещи, которые полностью не совпадают. Четвертый признак — это импульсивность и отсутствие внутреннего тормоза. У психопата вот эти вот качели, они такие от края до края. Предположим, мужчина говорит женщине, что ему что-то не нравится в их отношениях, ему хотелось бы каким-то образом как-то вот обсудить, что между ними, и женщина тут же вспыхивает, начинает его оскорблять, говорит, что как ты смеешь со мной так разговаривать, у тебя в голове непонятно что, ты себе понапридумывал, опять же оскорбляет его, уходит, блокирует его в соцсетях, все, она пропала. Мужчина вообще не понимает, что происходит. Ее реакция кажется ему максимально неадекватной тому, что он говорил. То есть она не соответствует, несоизмеримо тому, что он просто хотел с ней просто поговорить, выяснить какие-то отношения. У него просто небо упало на землю, она где-то пропала. Вчера еще все было хорошо, сегодня происходит какой-то непонятно что. Проходит 2 дня, она появляется, как ни в чем не бывало, говорит, что я тебя люблю, все хорошо. У меня был такой период, ничего страшного, все люди ссорятся. То есть вот такие перепады, такие качели, которые мужчину как бы расшатывают, он эмоционально не понимает вообще, что здесь происходит. При том, что для нее это ситуация абсолютно нормальная. И опять же, в любой следующий момент она может опять так же вспыхнуть и опять куда-то пропасть. Пятый признак психопатических черт, характерный в большей степени для женщин как раз таки, это отказ от ответственности плюс роль жертвы. Предположим, вот мужчина и женщина поссорились, и после ссоры женщина, во-первых, отказывается полностью от любой ответственности своей за эту ссору. Ты меня довел, такая была ситуация, ты сам меня спровоцировал, ты знал, что со мной так нельзя разговаривать. И потом она начинает говорить, ну как бы оправдываясь, что ты не понимаешь, как мне тяжело. Меня никто не любит, все ко мне плохо относятся. И мужчина говорит, так а кто к тебе плохо относится? Ты этого не понимаешь. Ты не находишься в моей шкуре, ты не чувствуешь то, что чувствую я.
все меня ненавидят, все меня презирают, все пытаются меня как-то, не знаю, изжить сосвету. Мне очень тяжело в такой ситуации, поэтому я могу так себя вести. То есть у женщины с психопатическими чертами есть такая вот идея собственной какой-то жертвенности, которую она иногда предъявляет в качестве оправдания, но это такая жертва, которую никто не видит и никто не понимает. То есть если, скажем, у людей там с скрыто нарциссическими чертами, там такая жертвенность, что посмотрите, как ко мне плохо все относятся, и там действительно видно, что человек находится в жертвенной позиции, и все к нему относятся как-то, ну, как к жертве. То есть здесь такая ситуация, что вот это какая-то такая жертва у нее в голове. Ей кажется, что ее никто не любит, что все к ней плохо относятся, хотя ну, это как будто бы совершенно не видно со стороны. Психопатические черты у женщин – это, вот, можно сказать, такой уровень организации личности, ввиду которого женщина таким образом выстраивает отношения со всеми окружающими. Это не вопрос ее, знаете, как бы дурного нрава, это не вопрос ее каких-то временных проблем в связи с каким-то стрессом или в связи с какими-то там гормональными там вопросами. Нет, это таким образом такие люди выстраивают отношения, и чтобы об эти отношения не раниться, очень важно, чтобы вы вообще, вступая в любые отношения, прислушивались к собственному ощущению скорости сближения. Потому что женщины с психопатическими чертами часто стараются побыстрее войти в отношения, как-то тебя захватить, не знаю, чем-то тебя подкупить, и потом ты уже находишься вроде как в отношениях, где тебя начинает качать во все стороны. А когда ты уже находишься в эмоционально нестабильном состоянии, тебе иногда сложно как-то непредвзято посмотреть на эту всю ситуацию, и сложно из этих отношений даже просто выйти, потому что вот ты уже находишься как будто бы вот в этом потоке, в этих каких-то качелях. Если вы понимаете, что в вашем окружении есть люди с психопатическими чертами, в частности женщины, вам сложно понять, как с ними выстраивать отношения, вам сложно понять вообще, получаете ли вы какой-то вред от этих отношений. Потому что часто бывает, что какая-то часть этого вреда, она вообще скрыта, ты даже не понимаешь, насколько тебе это вредит. И вам сложно с этим разобраться, вы можете записаться ко мне на консультацию. У меня под каждым видео на канале есть ссылки на мои соцсети, пишите мне там личные сообщения, мы с вами договариваемся и работаем. Также напишите, пожалуйста, в комментариях, сталкивались ли вы когда-нибудь с людьми с психопатическими чертами. Может быть, в вашем кругу когда-то была такая женщина, как вы с ней взаимодействовали, как вы обнаружили, что что-то с ней не так, что-то с этим общением не так, и вам от этого общения как-то не очень хорошо становится. Я вам буду благодарен, если вы поделитесь собственным опытом. Если эта тема вам кажется интересной, видео понравилось, ставьте лайк под видео, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.